Давай лекарство выпьем, доченька, держи. Надо откашлять, чтобы не кашлять. Вкусно? Надо пить. Надо все выпить. Ой, какая ты у нас молодец. Вкусное лекарство? Или как йогурт со вкусом носков? Да? Ну, зато кашля не будет. Правильно? Ой, ну давай. Давай папе. Давай. Сейчас будем еще носик закапывать, да? Будем закапывать? Ну хорошо, закапаем носик.